Приветствую вас, мои дорогие, любимые девчоночки, мои постоянные зрительницы. Приветствую вас, те, кто случайно попал на мой канал. Что, мои хорошие, у нас начинается новый месяц, март месяц. Давайте посмотрим такой расклад, сделаем, что на пороге, какие события, ну, для тебя, для нас, что нас ожидает. Плюс-минус месяц, девчонки, срок загадываем. Назову так, что стучит, что гремит, что ворвется в жизнь твою, может, какие-то перемены будут. Вы сейчас во Вселенную пошлете запрос, что ожидает меня в этом месяце, плюс-минус месяц, какие события, на что рассчитывать, что готовиться. Все, подумали? Опа-на! Настроение месяца. Аркан влюбленный нам выпал. Я уже предвещаю этот расклад. Вот такое будет мартовское настроение. Это, знаете, такое настроение месяца. Получение желаемого, осуществление задуманного, удовлетворение, душевная гармония, возможность прочувствовать и ощутить любовь. Мама дорогая, точно март месяц. Это, знаете, такое окончание полосы сомнений, неприятностей, счастливая пора. Ну, для кого-то время создания семейных отношений, а для кого-то бракосочетания, ну и тому подобное. Это может быть, ну, если там, допустим, по примитивному напарника хорошего на работе найдете, а это еще может быть, знаете, такое настроение, любовь, искренние чувства. Так, ну это можно часами рассказывать. Давайте посмотрим, в каких энергиях вы сейчас, вот ваша энергия сейчас. Так, иерофант на вас выпал. Ну вот смотрите, карта показывает мне вас очень такой порядочным таким человеком. Вы честная, вы справедливая, и вам дано это от природы. Вот сама жизнь и ваш духовный опыт привел вас к выводам. И вы стали более такой мудрой, видите, там сова еще такая, более благосклонной, ну, как-то к людям стали, что ли, лучше относиться и к ситуациям. Старайтесь жить по правилам. Кстати, умеете отпускать обиды. То, что происходит сейчас, это влияет на всю вашу дальнейшую жизнь. Вот так вот карта говорит. Давайте, знаете, как у карт спросим, что сейчас для вас важно и на что надо вам сейчас обратить внимание. Тройка кубков. А вы знаете, вот вас тут показали, да, иерофант, вот такая серьезная, может, где-то в какой-то степени, я не скажу нудная, ну, правильная сильно, сильно правильная. И вот карта, тройка кубков, она же такая легкая карта. И вот она говорит, эта карта, вам надо стараться относиться к жизни более легче, легко. Ну, хотя вы уже и достаточно мудрая, возможно, и зрелая, ну, неважно, сколько вам лет, однако вы иногда усложняете ситуации. Иногда на тех ситуациях, где не надо относиться прям так серьезно, вы относитесь очень серьезно. Надо относиться проще. Или отпустить где-то, а где-то, может, не драматизировать. Вам надо постараться понять, чем легче вы отпускаете ситуацию, тем легче, тем более легким образом она разрешится. Вот это важно вам понять. Чуть-чуть к жизни относиться проще. Чуть-чуть проще. Позволь себе быть, ой, хотела такое слово сказать, дряной девчонкой побыть. Знаете, еще эта карта что говорит? Вот позволь себе нарушить правила будней. И устрой себе праздники. Чаще себя балуйте, чаще себе делайте праздники. Радуйся бытию. Воплощай в жизнь свои фантазии, то, о чем давно мечтала. Больше, чаще проводить, может, время с подругами. Ну, тут все-таки 3 подружки. В люди выходить, как-то больше выходить в свет. Не только работа, дом, а надо как-то еще немножко досуг, что ли, больше проявлять. Давайте, какое предупреждение месяца, ну, хотят дать карты Таро. Предупреждение месяца Луна. Ну вот сама такая карта Луна, она такая, знаете, это
это склонность погружаться в болото зависимости. Ну, в первую очередь эмоциональную, от кого-то или там от чего-то. Это неосознанные страхи. Здесь могут быть панические, кстати, атаки. Здесь может быть необъяснимая какая-то тревога. Ну и вот карта предупреждает вас о том, что если вы чувствуете такие симптомы, то надо с этим как-то оперативно работать, потому что это до хорошего не доведет. Не стоит себя привязывать ни к людям, ни к ситуациям. Научиться не залипать в этих привязанностях. Вот о чем карта говорит. Не залипать. И вот знаете, вот четко вот предупреждение по этой карте. Вот вы оторваны от реальности. Большинство проблем придуманы вашим же воображением. А мнительность и страхи не позволяют объективно оценивать ситуацию. Кстати, очень сильная карта, и для многих она вот прям очень актуальна будет. Так, ну теперь самое вкусненькое начнем. Карты, мои дорогие, покажите, пожалуйста, какие события на пороге. Какие события на пороге? Ух тышка. Шестерка мечей. Дорогие мои, но это что-то очень важное, даже серьезное. Это очень важная какая-то перемена, и она касается так называемых, знаете, вот этих кармических бумерангов. Ну, как говорится, что посеешь, что пожнешь. То есть на пороге у вас это урок. Вернее, урок вы уже получили, но результат сполна еще не получили. А вот результат. И в ближайшее время вы этот результат получите. И это связано, девочки, с эмоциональной сферой, с любовной сферой. Видите, нам туз кубка выпал. Тем более шестерка мечей, аркан перемен. Именно, знаете, в ближайшее время вас ждет что очень серьезная перемена в вашей личной жизни. Именно в личной. И эта перемена исключительно позитивного характера. Хорошие карты легли. Поэтому делаю вывод, что позитивный характер. Здесь может быть, девчонки, и новая любовь. Здесь может быть возрождение, новая вспышка чувств с человеком, которым вы уже связываете. Ну, у вас связанные уже любовные есть там отношения. Здесь могут быть очень серьезные перемены в вашей семье. Ну, там, допустим, если у вас там взрослая дочка, допустим, мама, я беременная, там, или еще что-то. Ну, понимаете, тут каждого свое может быть. А также могут быть перемены, ну, вот в семье. Вот именно не то, с вами. Ну, то есть что-то такое грандиозное должно произойти. Прям серьезное, грандиозное. Для кого-то вообще в семейном статусе будут перемены. Вот так вот. Приятные такие какие-то перемены ждут. Давайте тогда еще так спрошу. Что уже совсем скоро сбудется? Вот прям скоро-скоро, совсем скоро сбудется. Ну, как раз восьмерка жезлов и говорит о скорости. Тройка пентаклей. Ну, тут понятно. Тут у вас какие-то перемены грядут еще и на работе. Вот для некоторых девочек, сейчас такую информацию скажу, настало время наконец-то, если это входило в ваши планы, начать свое, допустим, дело, либо пойти на обучение. Это очень подходящее и благоприятное время. Эти карты говорят, надо развиваться. Если вы чувствуете себя сейчас как в болоте или ничего в вашей жизни не меняется, не происходит, нужно выходить из зоны комфорта и что-то делать, двигаться. Как раз самое время. Кто-то на работе получит неожиданное задание. Тут будет на работе, вот, в принципе, вот такая сплоченная команда, тесное сотрудничество. Ну, как бы тут хорошо. Кому-то командировочку придется поехать. Знаете, вот эти карты о чем говорят? Вот некий процесс на работе у вас уже запущен, и скоро произойдут перемены в рабочей обстановке. И еще о чем карты говорят? Кто-то может получить денежный перевод. Ну, либо премию, либо начисление зарплаты. Но это понятно, раз в месяц мы все получаем увеличение зарплаты. Это еще может быть увеличение зарплаты. Причем это может произойти быстро и хаотично. То есть не предупреждали, не думала, не гадала. Тут вам раз рассказывают, иди там в бухгалтерию поднимись, там тебе премия выписана. Ну, а для некоторых проиграется, кто-то получит новое предложение и уйдет на другую работу. Тоже, кстати, проигрывается. Если для вас это актуально, девочки.
То есть в любом случае тут какие-то тоже сдвиги идут по работе, по рабочим моментам, по финансам. Давайте посмотрим, что еще ждет, какие события месяца еще могут. Вы выйдете, да, выйдете с какой-то тупиковой ситуации. С тупиковой ситуацией. Либо у вас был какой-то затяжной конфликт, вы с него выйдете. Либо вы не знали, как поступить и что делать, тоже с него выйдете. Однозначно. Тут в любом случае колесница показывает, что вы выйдете. Может, это даже затянулось. Тут девушка на улитке. Не на коне, а на улитке. Это может это что-то такое долго тянулось у вас, и вы были в какой-то такой сложной ситуации, запутанной. Рыцарь мечей показывает, это такая еще, ну, кто-то спорил, ссорился на этой почве. Мог и так быть. Могло бы и так быть. В любом случае, карты, знаете, говорят, выход из некого тупика, уберете свои страхи, некую напряженность, а может кто-то уберет наконец-то свою лень. Тут преодоление будет трудностей, но и достижение цели. Это об этом колесница опять же говорит. Я вижу вообще тут у многих из вас такой произойдут в этом месяце внутренние изменения, которые дадут толчок к внешнему росту. Тут просто и успех, и победа. Тут многие проблемы будут решаться. Какой-то толчок вы в этом месяце получите. Пиночек под опу получите. Хороший пиночек для достижения неких целей. У вас прям какая-то возможность появится и способность контролировать ситуацию. У вас появится внутренняя уверенность, предприимчивость, способность к самостоятельным целенаправленным действиям. Понимаете? Что-то такое вот должно произойти. Какой-то пинок мы все ждем, да? Вот он, видимо, в марте месяце и произойдет. Сейчас еще надо посмотреть. Так, карта не перевернулась. Так, девочки, это будет информация для тех, у кого, ну, кто застрял в таких отношениях с мужчиной. Эти отношения перестали вас делать счастливой. И вы понимаете, что вы в этих отношениях несчастливы, но вы продолжаете себя в этих отношениях удерживать. Это будет для вот этих девочек информация. Вот висит она как повешена, уже и не радует ничего с этим мужиком, а все равно продолжаете вместе находиться. Ну тут понятно. Прекрасно. Так вот, знаете, смотрите, вот застряли вы в этих отношениях, которые не... Ну, жертвы уже, ощущаете уже жертвой. Так вот, знаете, на любой клин есть другой клин. Вот, нате, пожалуйста, другой мужчина, который может вышибать его из вашей жизни. Вот этого мужика, который уже опостылил. К вам идет другой король, девочки. В вашу жизнь, для многих. Ну, вот именно у кого такая ситуация. А может, у вас уже и есть кто-то на примете, между прочим. Может, уже есть на горизонте, на примете. Ой, этот мужчина может вас вдохновить, может принести вам новые эмоции в вашу жизнь. И вы сможете расцвести наконец-то. И вот выйти из этого состояния повешенного. Так что, если вы находитесь в таких отношениях, мои дорогие, для многих из вас будет шанс прекратить такие отношения. Благодаря какому-то другому мужчине. Так, ну что, давайте еще такой вопрос задам. Что в ваш дом входит? Вот прям входит в ваш дом. Так, императрица. Вот аркан благополучия, стабильности, благополучия. Ну, во-первых, вы начнете чувствовать себя... Вот мне кажется, вот мужчина на вас какой-то повлияет. Вот что-то вот прям так чувствую. Вот вы начнете себя чувствовать полной энергии. Какой-то чувствительной, страстной. Ну, понимающей. Такая, знаете, вот... Вообще, императрица – это, пожалуй, самая такая результативная карта колоды, если так разобраться. Цели ваши будут достигнуты, прибыли будут получены. Что-то, видите, у нее тут в животике ребеночек. Родится что-то красивое и очень ценное. И то, чем вы будете заниматься, доставит вам не только результат, но и процесс работы. Знаете, вот именно удовольствие доставит вам. То, что у вашу жизнь входит, вам доставит огромное-огромное удовольствие.
Это, знаете, как период плодотворной работы, получения результата, укрепления отношений двоих людей. Это у кого-то родится новый проект, новая идея. Ну, понимаете, там с финансами связано. Время возможностей. Понимаете? Время возможностей. У вас март месяц, по идее, я прям расклад сделала, ничего негативного вообще не увидела. То ли от меня такая энергия идет положительная, то ли действительно март месяц будет такой, такой прям, вот как вот эта карта императрица. Знаете, вот как почувствуете какую-то женскую энергию в себе. Точно как мартовский кот, кошечка мартовская проснется у вас. Ой, я бы хотела еще, тем более тут какой-то король для многих тут проиграется. Давайте еще совет месяца спросим. И семерка пентаклей. Под лежачий камень вода не течет. Что тут говорить? Тут такая девушка, да, такая милая, села, глазки опустила и ждет. Ну и карта такая: жди терпеливо и покорно, говорит. Будь готова к любому результату, верь, надейся на благосклонность матери природы. Наш на дереве сидит он. Прояви заботу и внимание. Такая вот карта. А я вам говорю, под лежачий камень вода не течет. И еще эта карта говорит: всему свое время. Всему свое время. Как должно быть, так и будет. Так, ну что, мои хорошие, закругляемся. Дарю вам вот эти вот лучики добра. Заряжаю вас позитивом. Настраиваю вас на положительный лад. Я с вами не прощаюсь. Я вас люблю. Я вами очень всеми дорожу. Всем пока-пока. До следующих раскладов.